Доброе утро, зрители StopGame.ru! В эфире InFact. До выхода Clair Obscur Expedition 33 остается еще почти 2 месяца. Однако уже сейчас можно почитать предварительные обзоры и узнать, что же нас там ждет. Говорят, что дебютный проект студии Sandfall Interactive очень даже кошерный. Экспедицию описывают как яркую смесь сюжетно ориентированной западной RPG с игровым процессом, как в японских ролевках, с упором на кинематографичность. Рецензенты восторгаются красивейшей графикой, уникальным сеттингом, сочетающим фэнтези, постапок и стилистику Франции 19 века. Ну и геймплейных подробностей расписали. Полноценного открытого мира в Clair Obscur не будет, но что поисследовать найдется. Структура локаций напоминает сеть коридоров и небольших свободных областей, как в 10-й Final Fantasy. Наш экспедиционный отряд по умолчанию имеет конкретного лидера пати, но эту должность можно будет переложить на любого другого сопартийца. Попадая в зону видимости противников, они начнут приближаться к отряду, и в момент соприкосновения стартует классический пошаговый бой в духе Persona. Но, несмотря на пошаговость, есть тут и элементы реального времени, позволяющие лучше контролировать сражение. Во время атаки врага персонажа можно заставить прыгать, уклоняться или парировать. В случае успеха ты получаешь очки для применения особых навыков. Те же очки дают и за простые атаки. Помимо скиллов, важную роль в битвах играет оружие, имеющее свои свойства, уровень и бонусы от характеристик персонажа. Наконец, каждый член экспедиции может получить до 3 модификаторов, которые в игре зовутся Pictos. Они дают прибавку к очкам действия, повышенному урону, шансу поджечь врага и все в таком духе. Clair Obscur Expedition 33 ждем 24 апреля на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. Когда-то Activision выпускала игры по лицензии Marvel, но те деньки давно прошли, лицензию у издателя забрали, а игры-то остались, но без лицензии продолжать продажи нельзя. Осенью прошлого года СМИ обратили внимание на странные обновления таких игр. Конкретно они должны были получить новые скриншоты в Steam, при том, что проекты скрыли с глаз пользователей магазина. Прошел слух, мол, Microsoft, которая нонче владеет Activision'ами, пытается найти способ повторного лицензирования, чтобы возобновить продажи комиксовых игр. И вдруг в конце февраля в сети всплывают новые неиспользованные Steam ключи для Marvel Ultimate Alliance, Deadpool и прочих тайтлов из этой серии. Их быстро раскупили и, естественно, активировали, без каких-либо проблем. Так что есть вероятность, что скоро игры по Marvel официально вернутся в магазинчик Габена, но пока это все только домыслы. 29 апреля PlayStation заполучит в свой каталог Forza Horizon 5, но вот проблема. Сей каталог будет лишь цифровым, на диске игру купить будет нельзя, а проблемно это потому, что предыдущие части Forza по прошествии лет удалялись из цифровых магазинов через 4-6 лет. Пятая Forza как раз переживает свой 4-й год, и как долго ей еще остается существовать, неясно. Ни разработчики, ни Microsoft ничего о продлении лицензии не говорят. А вот денежки за предзаказ зато активно подсчитывают. Студия Bromantic Games объявила дату выхода релаксового градостроя в ретро-стилистике под названием Falklands. 24 марта архитекторы-любители смогут начать отстраивать средневековую деревню своей мечты. Начинать, как обычно, мы будем с жалких лачуг и палаток, постепенно превращая их в полноценную деревню. Попутно придется собирать сырье, выращивать пищу и создавать производственные цепочки. Также не стоит забывать про безопасность и благополучие своих жителей. Помимо прочего, Falklands будет торговля, дипломатия, набор испытаний и мир с процедурной генерацией. Играть можно будет как в одиночном режиме, так и в мультиплеер. Правда, стартует игра только в раннем доступе, поэтому всего контента сразу нам не предоставят. На это уйдет еще примерно 1,5 года. Создатели Space Marine 2 прокомментировали недавние изменения, а именно в игру начали вводить испытания, с помощью которых можно разблокировать косметические предметы. Игроки заподозрили, что таким образом разработчики начали потихоньку подбираться к сервисности, но авторы уверяют, что превращать космического моряка в игру-сервис они точно не будут, и на всякий случай извинились. Они подчеркнули, что испытания были задуманы как бонус для преданных игроков, а не способ создать стрессовые или разочаровывающие ситуации. И сейчас разрабы работают над более простым способом разблокировки косметики. Короче, прячьте болтеры, пацаны, все норм.
Вслед за жидким терминатором в Mortal Kombat 1 ворвется мадам Бо, агрессивная бабка, которая бьет морды не хуже энтого вашего Райдена. NetherRealm посвятила пожилой воительнице свежий геймплейный ролик. Старая владеет техникой Пао Чуй и разламывает хребты быстрыми сильными ударами, но кроме того может и бутылку о голову противника разбить, и сигарету об глаз потушить, а во время фаталити она сносит голову соперника под носом с едой. Доступ к мадам Бо и Т-1000 откроется для обладателей дополнения Chaos Reigns 18 марта, остальные получат новых героев 25 числа. Экшен-RPG The Relic First Guardian напомнила о своем существовании новым геймплейным трейлером, в котором демонстрирует соусоподобные схватки с разнообразными тваринами в различных локациях. Игра предлагает отправиться в Dark Fantasy мир Асилтус, опустошенный темными силами бездны. Наш отважный герой должен собрать осколки Великой Реликвии и запечатать ею бездну. А для этого придется приноровиться к одному из 5 видов оружия, освоить рунную прокачку и крафт, исследовать подземелья и в конце концов преодолеть море зрелищных файтов. Релиз The Relic First Guardian состоится когда-то в этом году на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series. А в Стиме очередной фестиваль. На этот раз астрологи объявили неделю визуальных новелл. Если давно поглядывали на Доки-Доки, Врата Штейна, Зайчика, Coffee Talk, Slay the Princess и прочие проекты, они будут продаваться со скидочками до вечера 10 марта. А после ожидается большая весенняя распродажа. И с новостями у меня все. Если хочется больше, бегом на наш сайт в новостной раздел. А вечерком залетайте на стрим Пригорания с Васей и Семеном. Хорошего дня!